каморки начинался ваш поход, но в самом первом доме, символично, теперь у вас дворец и свой приход. Есть даже филиалы, что отлично. История Лисаковска и его библиотек неразделима. К сожалению, об этом очень мало написано. Мы постараемся восполнить этот пробел, рассказав о малоизвестных фактах и событиях. Мы начнем с того, что в этом году Центральная библиотека отмечает свой юбилей. Ей исполняется 60 лет. Именно в этот дом в первом микрорайоне в 1967 году со станции Майлина была переведена библиотека, ставшая впоследствии культурным центром города. Майлино тогда был рабочим поселком для путейцев, но библиотека, открытая в школе, обслуживала и строителей будущего города. Первой заведующей была Нина Семеновна Суворова. Читателей было очень много. Первое время очень трудно было. В Кустанай надо было ездить, машины нету. Двумя упаковками книг приезжала. Сколько лет вы проработали в библиотеке? С 1964 года по 1986. В начале 70-х в Лисаковске построили несколько однотипных зданий, предназначенных под учреждения быта. В этом, например, работало ателье. В 1976 году оно съехало, а помещение отдали библиотеке. С тех пор первая, а впоследствии Центральная городская библиотека свой адрес больше не меняла. В 1968 году заведующей первой городской библиотекой стала Светлана Петровна Шульга, проработавшая в этой должности 17 лет. Она же и возглавила впоследствии централизованную библиотечную систему. Лисаковск строился, число жителей неизменно росло, увеличилось и число читателей. В связи с этим стали открываться новые библиотеки-филиалы. Создали свои профсоюзные библиотеки и градообразующие предприятия «Аркен» и Трест Лисаковск-Рудстрой. В 1978 году сеть государственных библиотек была объединена в централизованную библиотечную систему. На тот момент было уже 6 филиалов – центральная и детская библиотеки. Библиотека филиал номер 1 находилась в поселке Октябрьский, филиал номер 2 в 4-м микрорайоне, сегодня это здание «Континента». Третий филиал занимал квартиру по адресу 320. Филиал номер 4 находился в общежитии 640, пятый филиал на станции Майлина, а шестой не имел собственного помещения и располагался во втором филиале. Между тем, в Центральной библиотеке появились новые отделы – комплектование и обработки литературы, единого фонда, межбиблиотечный абонемент, методико-библиографический отдел и отдел обслуживания. Штат увеличился с 2 человек до 12. Книжный фонд уже составлял 28 тысяч экземпляров, а число читателей – 3500 человек. В библиотеку они приходили не только за знаниями, но и за новостями. Тогда выписывалось более 200 наименований газет и журналов. В 1987 году Светлана Петровна Шульга уходит на повышение, она возглавила городской отдел культуры, а на должность директора централизованной библиотечной системы на общем собрании коллектива была избрана Валентина Федоровна Седых. Начало 90-х. Начинается распад СССР. Вместе со страной библиотеки переживают не лучшие времена. Закрываются филиалы, происходит сокращение штата и бюджета. В это время директором ЦБС становится Светлана Михайловна Хайруллина. В 1995 году остро встает вопрос о сохранности фонда, который практически не пополняется. Вместе с библиотекарями ответственность за него разделили и читатели. Ужесточен контроль за выдачей литературы. За каждый просроченный читателями день взимают с задолженников 1% от стоимости книги. Это тоже была прибыль. Но было много других платных услуг. Например, одно из интересных – обслуживание предприятий. Мы давно, всю жизнь вообще библиотеки работают со всеми предприятиями. Пункты выдачи, они сегодня у нас есть, да. А вот в тот период мы обслуживали предприятия платно. Мы вообще начинали с платной услуги, мы начали с компьютерных игр, которые изначально нам даже их собрали. Покупали какие-то компоненты и все это собрали, эти игры. И вот этими компьютерными играми за первые деньги заработали на них. Был еще очень хорошо в центральной, например, библиотеке работал платный абонемент.
То есть литературы было не так много, а читателей все хотели читать. Были очереди на какие-то книги. И поэтому мы потом закупили на свои деньги, мы закупили книги дефицитные, ну, такие, более читаемые, да, которых в библиотеке было не так много. Мы закупали, и выдавались эти книги на 5 дней за плату выделенную. Это была небольшая плата, но тем не менее. Мы еще печатали, раньше не было интернета, мало где можно было найти различные рецепты, интересные салаты, торты печь и так далее. Мы печатали, мы выбирали все это на машинке, потом нам типография отпечатывала такие брошюрки, и мы эти брошюрки тоже продавали. Очередная смена руководства произошла в августе 2020 года. Елизавета Викторовна вышла на заслуженный отдых, а директором назначена Салтанат Тимирхановна Кажанова. Главное сокровище библиотеки – это, конечно же, люди. Это наш коллектив. У нас очень сплоченная, дружная команда творческих личностей. На каждого можно положиться в трудную минуту. Каждый работник подходит к своему делу со всей ответственностью. Каждому мероприятию они что-то придумывают свое, ищут какую-то изюминку. Мы проводим очень много мероприятий за последние 1,5 года, можно сказать. Готовим большое количество онлайн-мероприятий. Все их можно увидеть в сети интернет. У нас появился платный хостинг. Теперь наш сайт официальный, сайт ЦБС, работает в другом формате, работает на 3 языках. На этом сайте можно найти всю информацию о нас, все мероприятия, новости. Помимо официального сайта, у нашей библиотеки, у центральной, есть свои странички в социальных сетях. С 2020 года Центральная библиотека начала работать с нашими коллегами из города Тавды, Свердловской области Российской Федерации. То есть мы запустили проект международного сотрудничества. Библиотека сегодня – это не просто тихие залы и бесконечные стеллажи. Это живой пульсирующий организм, который меняется вместе с миром. С 2024 года новую страницу в истории централизованной библиотечной системы открыла директор Анимбаева Бибигуль Касымбековна. За каждой большой историей стоят люди. Под руководством Бибигуль Касымбековны трудится сплоченная команда из 38 человек. 22 из них – профессиональные библиотекари. Это не просто коллектив, а единый механизм, где каждый работает на общий результат. С 2024 года новую страницу в истории централизованной библиотечной системы открыла директор Анимбаева Бибигуль Касымбековна. С мягкой мудростью и не спешащей делать выводы. Это есть достоинство, мудрость и любопытство, которое еще не угасло. Я думаю, что это тот редкий случай, когда зрелость не противоречит живости. Мы понимаем, современный мир требует новых форматов. Сегодня библиотека становится центром притяжения для каждого. Здесь оживают театрализованные постановки, проходят захватывающие онлайн-обзоры, зал наполняется энергией молодежи. Мы не просто выдаем книги, мы создаем события, которые объединяют поколения. За последние 5 лет библиотека, скорее всего, почувствовала ускорение времени. Потоки информации стали быстрее, читатели стали требовательнее, формат чтения стал разнообразнее. Сейчас у нас цифровизация, это информационные ресурсы, электронные каталоги. Все это поменялось, и мероприятия у нас сейчас онлайн, офлайн. Поэтому библиотека со временем тоже меняется. Книга – это такой предмет оживленный. Во-первых, это запах страниц книжных, это потертый переплет, это формуляры устаревшие, да, тоже потертые. Это читальный зал с ее тишиной. Это все напоминает, что здесь история и жизни тысячи судеб, прожитые десятилетия. Это ни с чем не сравнимо. Что
Что бы я бы пожелала на следующий юбилей нашей библиотеки? Это, наверное, не так материальный, как человеческий. Чтобы были новые читатели, был искренний интерес и уважение к знаниям. И еще пространство, которое будет готово меняться, не теряя себя. Вот какая есть библиотека, чтобы она оставалась таким же. А теперь представьте будущее библиотеки, где бумажная книга печатается персонально для каждого посетителя. Полки вмещают бесконечное количество книг. Виртуальная и дополненная реальность будет повсеместно имплементирована. Но, несмотря на это, библиотеки останутся лучшими хабами для совместной работы и учебы. Сквозь века, хоть в 2026, хоть в 2100 году,